надо, и свитер, что надо, с лиловым оттенком губная помада. Идет не стиляшка, девчонка завода, девчонка рождения военного года. Со смены идет, не судите по виду, подружку ханжам не дадим мы в обиду. По улице Горько, что за походка? Красотка плывет, как под парусом лодка, а в сумке модерной в притирку лежат пельмени, Есенин, рабочий халат. А дома братишка, смешной огонец, хатастый галчонок, крикливый птенец. Мать в травной ленте глядит со стены. Отец проживает у новой жены. Любимого нету пока. Болит обожженная от цепи рука. Устала, крепись, не показывай виду, тебя никому не дадим мы в обиду. По улице Горького, что за походка? Красотка плывет, как под парусом лодка. Прическа, что надо, и свитер, что надо, с лиловым оттенком губная помада. Мы тоже пижонами слыли когда-то. А время пришло, уходили солдаты. Опять лежишь ночи, глаза открыв, и старый спор сама с собой ведешь. Ты говоришь, не так уж он красив. А сердце отвечает, ну и что ж, все не идет к тебе проклятый сон, все думаешь, где истина и ложь. Ты говоришь, не так уж он умен. Сердце отвечает, ну и что ж, тогда в тебе рождается испуг. Все падает и рушится вокруг. И говоришь ты сердцу, пропадешь. А сердце отвечает, ну и что ж. Миша, а экран можно тут закрыть? Кто говорит, что умер Дон Кихот? Вы этому, пожалуйста, не верьте. Он не подвластен времени и смерти. Он в новый собирается поход. А ветряные мельницы стучат. У Санчо Пансо равнодушный взгляд. Ему-то совершенно не с руки. Большие, как медали, синяки. И знает он, что испокон веков на благородстве ловят чудаков. И прежде чем кого-нибудь спасешь, разбойничий, получишь в спину нож. Дома, чем в седле. Но рыцари остались на земле. Кто говорит, что умер Дон Кихот? Он вновь собирается в поход. Это Хоть я с вами совсем не знаком,
А вы не останетесь с нами?